хватит ли у компании ресурсов довести все эти объекты до логического завершения. Проще заново построить город. Но представьте, что на улице минус 15, а у меня 2 детей. А машина по сугробам ездит. Да как так, с существующими технологиями 3 года? Да что там делать 3 года? Стоит такой объект просто грандиозных денег. Не развалится ли эта концепция с ростом города? Соединим 2 небоскреба. Это что-то из области фантастики. Знаете, есть люди, которые хотят быть дельфинами. Пускай будут дельфинами. Каждый год 3 миллиона человек в мире умирает от проблем экологии в городах. Мы знаем, как их спасти. Над решением этого вопроса работают сотни высококлассных инженеров, проектировщиков. Знакомьтесь, Максим Кубышкин, заместитель генерального директора по проектированию компании «Струнные технологии». Максим – это тот человек, который видит образ готового транспортного комплекса еще до появления первых чертежей. Под руководством Максима уже построен первый комплекс ЮСТ в Беларуси, а сейчас ведется проектирование в Арабских Эмиратах, Индии и Непале. Максим, давайте поговорим о транспортных проблемах современности. Я готов. Начнем с пугающих цифр. К 2050 году около 70% мирового населения будет жить в городах. Готова ли к этому транспортная инфраструктура? Конечно, не всегда готова инфраструктура транспортная, мы это все понимаем, видим. Но на самом деле более важно, готов ли человек к такому уровню урбанизации, потому что те проблемы, с которыми сталкивается современный город, они на самом деле неразрешимы. Эти проблемы для Лондона, и для Нью-Йорка, и для Москвы одинаковы. В первую очередь это перенаселение. Сейчас многие города, особенно азиатские, имеют такую плотность населения, допустим, 40 тысяч человек, Дакка, Манила. Естественно, это транспортный коллапс, пробки. Каждый 5-й автомобилист Москвы 1,5 часа ежедневно проводит в пробках. Экология. Мы понимаем, что в городе в основном заняты площади застройкой, асфальтом, плиткой. Вот, допустим, вы знаете, сколько москвичи съедают продуктов? 33 тысячи тонн продуктов съедают москвичи ежедневно. А теперь представьте, сколько грузовиков нужно, чтобы эту еду привезти. То есть это десятки тысяч грузовиков ежедневно за сотни километров еду везут москвичу. А потом, вы же понимаете, что продукты жизнедеятельности нужно вывезти обратно, только уже другим грузовиком. И вот это, конечно, тоже дополнительная нагрузка на транспортную инфраструктуру. Ну и самая большая проблема, которую я вижу, это крах рождаемости. Вы знаете, что в больших городах рождаемость на одну женщину гораздо ниже, чем в мелких городах в сельской местности. Это зависимость работы везде, это правило. То есть чем крупнее город, тем меньше женщина рожает детей. И это уже лично вот мое такое мнение, позиция. Мне кажется, что даже природа каким-то образом подсказывает женщине и говорит, что в такой среде, вот каким является современный город, здорового потомства не вырастет. И она каким-то образом начинает на подсознательном уровне блокировать желание человека размножаться. Недаром наши бабушки в деревнях рожали по 7-8, и теперь всех женщин считают слабачками, верно, которые одного-двоих не могут родить. И пытаются его там оградить от окружающей среды. Я недаром спрашивала вас об урбанизации, о перенаселении. Что вы можете сказать о пропускной способности комплексов UST? И справится ли он с наплывом города-миллионника или 2-миллионника? Ну, Ольга, вот назовите какой-нибудь город крупный, миллионный, где вообще нет никакого транспорта. Таких городов нет, но мы точно можем говорить о, например, индийских городах. Они просто огромные, и транспорт там стихийный. Да, тук-туки, какие-то системы велосипеды. Транспорта все же есть. И поэтому наша задача проектировщиков струнного транспорта все-таки не найти город, в котором нет абсолютно транспорта, и запроектировать транспортную инфраструктуру, а все-таки разрешить какие-то транспортные проблемы. То есть мы дополняем существующие транспортные системы, расшиваем серьезные проблемы. И наша транспортная система на самом деле позволяет обеспечить пассажиропоток практически любой. То есть несколько тысяч человек в час – это абсолютно стандартное решение. И вплоть до десятков тысяч человек в час пиковой нагрузки транспортной мы можем решить. То есть мы можем наши транспортные средства Юнимобили блокировать в составы, делать длинные платформы. Пассажиропоток, который обеспечивают, допустим, метрополитены, мы можем абсолютно спокойно повторить нашими технологическими решениями.
То есть прокачать транспортную систему города, правильно? Да, на сегодняшний день задача стоит такая, то есть уже города, естественно, имеют какие-то сложившиеся системы, и мы понимаем, что мы можем дополнять эти транспортные системы и решать вот сложные какие-то задачи там, где классические, традиционные транспортные решения не справляются. Как ваша система UST может стать драйвером развития отдельных территорий или агломераций? Мне очень нравится история, как железная дорога получила свое развитие в США. 30-е годы прошлого века, когда уже все понимали, что железнодорожный транспорт имеет огромные перспективы, но технология была британская, и американцы уже были догоняющие. Что они придумали? Они ввели систему земельных грантов. То есть для того, чтобы найти финансирование строительства железной дороги, правительство выделяло частному застройщику, который принял решение построить железную дорогу, полоску земли вдоль будущей железной дороги в собственность. И застройщик мог эту землю продать, мог дать банку залог, мог сдать в аренду. Таким образом, решалось несколько важных вопросов. Во-первых, было найдено финансирование на строительство дороги. Во-вторых, после строительства железной дороги эта земля кратно увеличила свою стоимость. В цене росла. Государство получало бурное развитие территорий, сельское хозяйство, промышленность, то есть земли входили в оборот в хозяйственный. И на самом деле это привело к тому, что через 10 лет США по общей длине железных дорог она обошла весь мир вместе взятый. Как прорывная транспортная технология повлияла на бурное развитие государства. Это было очень давно. История, которую вы рассказываете, это 100 лет или больше назад. С тех пор города очень сильно развились, все агломерации шагнули вперед. Осталось ли место для технологии UST? И где вы видите ее применение с целью развития агломераций? На самом деле сейчас ситуация такова, что уже не мы предлагаем какие-то решения, а на нас выходят потенциальные заказчики, потенциальные клиенты, и они уже делают заказ на предпроектной проработки, на проектирование. Сегодня мы работаем над проектами в Индии, в Непале. И как раз вот эти проекты могут стать примером, как вот транспортное решение может стать триггером более активного развития территории. Например, в Индии есть водопад Гокак, который является, наверное, красивейшим водопадом в Азии. Но поток туристов там на сегодняшний день не так велик почему-то. И вот наше транспортное решение, которое мы сейчас предлагаем и проектируем, оно как раз-таки может помочь увеличить транспортную доступность этого водопада, привлечь туристов. И мы знаем, что яркий туристический объект, он может являться таким толчком к развитию всего региона, всего штата. В Непале, опять же, тоже очень интересная ситуация. Многие непальцы работают в приграничных штатах Индии, ездят на работу в другую страну. Так называемая маятниковая миграция, да, и добираются часами до границы, потом поездом едут до своей работы в Индии. Вот. И мы предлагаем решение, которое поможет им добираться гораздо быстрее. То есть представляете, насколько улучшится логистика транспорта, насколько жизнь ускорится. Вот. И, естественно, это тоже поможет развитию всего региона приграничного. Мы говорили о развитии целого государства, такого как Индия и Непал. А как ваша технология помогает в развитии конкретного города, который утопает в пробках? Дело в том, что вот города, которые уже получили предел развития, бывают ситуации, когда крайне сложно каким-то образом его перестроить и дорого. И многие даже государства, вот Египет строит просто новую столицу, потому что проще заново построить город, чем организовать тот хаос, спроектировать, чем уже что-то сделать с этим Каиром. И у нас есть технология, у нас есть решение линейного города, который правильный город, спроектированный по новым принципам, он позволяет избежать тех проблем, с которыми сталкивается житель современного города. Журнал The Economist поставил Минск на 16 место среди самых продвинутых пешеходных городов мира. До поликлиники или школы всего 8 минут пешком, это даже лучше, чем в Париже или в Нью-Йорке. Концепция линейного города, насколько я понимаю, включает 15-минутную пешую доступность любого объекта социальной инфраструктуры. Верно, и даже я бы сказал, наверное, 5-6-минутную пешую доступность, потому что основным элементом линейного города у нас является
жилой кластер размерами километр на километр приблизительно. И вся инфраструктура социально располагается в центральной зоне этого жилого кластера. Естественно, если с крайней точки кластера расстояние до инфраструктуры 500-600 метров, то это расстояние можно преодолеть за 5-6 минут пешком. Нет необходимости садиться в автомобиль, в автобус и добираться до садика, школы, либо торгового центра. Даже 5-6-минутная доступность звучит круто, здорово, но представьте, что на улице минус 15, а у меня 2 детей, и мне нужно тащить их по сугробам в этот мороз. Вы уверены, что это будет удобно? Ну, во-первых, а машина по сугробам ездит? Тоже наверняка нет. Поэтому, если выпал снег, то нужно дождаться, пока почистят дороги. Если автомобиль стоит на открытом воздухе, то нужно ее лопатой сначала часа полтора откапывать от снега. Вот. За это время, наверное, можно уже спокойненько минут за 15-20 по снегу дойти до школы. Да, наверное, можно было бы сделать какие-то крытые переходы, закрыть весь город куполом, защититься полностью от природы, от атмосферы, но нужно ли это делать? Да, можно защитить всех жителей города от дождя, от снега, от ветра. Ну и кого мы вырастим? Мы вырастим тепличного человека, который, если попадет в окружающую среду, реальную, в лес, ветер подует, он заболеет, намокнет под дождем и сляжет в больницу. Я считаю, что нет необходимости защищаться от природы. Нужно учиться с ней взаимодействовать. Даже вот сейчас современные мамы некоторые боятся ребенка по ужам там, пустить потопать. Хотя уже начинают понимать, что вот такое удаление от природы ведет к серьезным проблемам. Аллергии, аутоиммунные заболевания – это все от недостатка взаимодействия вот с тем микробиомом, который есть у нас в окружающей среде. Даже, я знаю, в Дании в детских садах детей специально отводят на площадки грязевые, одевают комбинезоны, они там в этой грязи балуются. Таким образом, это способствует профилактике заболеваний серьезных в дальнейшем. Поэтому с природой нужно дружить. Ваша концепция очень интересно звучит на стадии планирования, как это все будет. Но ведь город не стоит на месте, и даже наш Минск, в котором мы сейчас с вами встретились, это когда-то был совершенно другой город. Он развивается, растет, это живой организм. А не случится ли так, что построенный однажды город по концепции линейного просто потеряет свою актуальность, потому что до объектов социальной той же инфраструктуры станет не 5-6 минут пешком, а 30-40 минут? Не развалится ли эта концепция с ростом города? Ну, смотрите, нужно понимать, что такое линейный город. Это ведь не прямая длиной там, 150 километров. Наверное, стоит пояснить, линейный город – это город, построенный вдоль транспортных артерий. Основным каркасом является высокоскоростная магистраль, от которой отходят городские линии. Высокоскоростная магистраль, скорость 500 километров, городские линии 150. И вот вдоль городских линий формируются кластеры линейного города. Вот если можно провести аналогию, то давайте представим себе дерево, которое имеет ствол. И вот ствол – это как раз вот магистраль основная. От ствола у нас отходят ветки, это транспортные артерии городские. И от веток уже листики, листочки – это кластеры. Есть жилые кластеры, есть производственные, медицинские кластеры. И вот если мы говорим о росте организма, о росте города, то как дерево у нас растет? Ветка становится длиннее, значит, мы продлеваем пассажирскую линию, появляются новые листочки, кластеры. От ветки растет ответвление, значит, строим еще одну линию, и там размещаем кластеры. Таким образом, наш город растет не интенсивно, где увеличивается плотность населения. Вот мы привыкли все к центричным городам, и все в центр вот стремятся, там плотность растет. Линейный город, он растет экстенсивно. И рост города осуществляется за счет добавления таких кластеров. То же самое, как ветка становится толще, там растет пассажиропоток. Мы проектируем
транспорт с запасом, то есть станции проектируем на перспективное развитие. Вот, я и хотела спросить о том. Сейчас миллионный Минск стоит в пробках из автомобилей, он условно вырастает вдвое, и все пересаживаются на UST, то получается все становятся в очереди на посадку в транспорт UST? Даже на самом деле Минск здесь плохой пример, потому что в Минске с транспортом-то все хорошо, на самом деле серьезных проблем нету. Но когда люди пытаются переместиться к инфраструктуре в одну точку, которая сконцентрирована в центре, вот это все проблемы в этом. Линейный город, он позволяет распределить инфраструктуру, то есть базовая инфраструктура в каждом кластере, школы, садики, торговые центры, физкультурно-оздоровительные комплексы. Людям просто незачем ехать в центр. Незачем ехать, и центра нету. Город децентрализованный, эта система более устойчива. Есть кластеры специализированные. Естественно, не нужно, чтобы университет был возле каждого жилого дома. Поэтому есть кластер, который специализируется на образовании. Тогда задача за несколько минут добраться до станции UST, доехать до образовательного кластера за 15 минут, выйти и дойти до университетского корпуса. То же самое больница. Как раз таки эти кластеры не децентрализованы. Это позволяет масштабировать город и расти ему. А как вы учитываете эстетическую составляющую при проектировании станций, объектов инфраструктуры, транспортных комплексов UST? Мы ведь привыкли, что автобус или тот же троллейбус за 10 лет устаревает, и на него уже просто неприятно смотреть. Он не эстетичный, некрасивый. Как вы решаете эту проблему? Безусловно, эстетика важна. Я не сторонник создавать из транспортных объектов какие-то уникальные градостроительные объекты. Например, проекты бюро Захи Хадид, они впечатляют многих действительно. Но сколько это стоит? Построить стоит такой объект просто грандиозных денег, а самое-то главное, сколько это стоит эксплуатировать такие объекты. И за счет кого? За счет денег налогоплательщиков. Поэтому транспортная инфраструктура должна быть в первую очередь эффективна. А в проектировании на самом деле мы пользуемся правилом Юницкого – эстетичный, конструктивный минимализм. И здесь порядок действительно важен. Объект должен быть красив. Конструктивный значит, что любой объект, он работает, функционирует по законам физики, по законам природы. Поэтому мы рассчитываем наши объекты, учитываем все воздействия окружающей среды. И минимализм в том, что мы убираем лишнее, нефункциональное, оставляем только действительно то, что необходимо, как скульптор, который из глыбы мрамора отсекает все ненужное и получает вот такую гармоничную скульптуру. Команда под вашим руководством прямо сейчас работает на 3 континентах, проектирует транспортные комплексы для Арабских Эмиратов, Непала, для Индии. Когда готовилась к интервью, читала мнение партнеров, и некоторые сомневаются, хватит ли у компании ресурсов для того, чтобы довести все эти объекты до логического завершения. Не проще ли было бы сконцентрироваться на каком-то одном из них? С точки зрения бизнеса, конечно, неправильно складывать яйца в одну корзину. Конечно, мы должны проектировать на все регионы, потому что ситуация сейчас нестабильна. Если мы сконцентрируемся, например, на азиатском регионе, кто знает, а вдруг в наше нестабильное время там ситуация сложится таким образом, что инвестиции в инфраструктуру иссякнут. Наверное, более важный момент – это моральная составляющая, ведь в нашу технологию вкладываются люди со всех континентов, практически со всех стран. И вот нам сказать, что мы концентрируемся только на азиатском регионе, но это будет, наверное, неправильно. Почему мы должны отказывать потенциальному клиенту из Бразилии и говорить ему, что нет, мы пока что вот будем проектировать объекты в Индии, а в Бразилии, значит, в 30-х годах. Но это будет совсем неправильно. Поэтому мы открыты предложениям по всему миру. На самом деле сегодня это не проблема. Современные технологии, программное обеспечение, средства коммуникации позволяют объект проектировать, находясь в инженерной команде здесь в Минске, а объект может быть в любой точке мира. Это был мой следующий вопрос. Как физически управлять объектами на удалении в 1000 километров от того места, где он реально будет расположен? Ну, надо понимать, что мы же, в общем-то, в первую очередь разработчики, проектировщики, а разработчик, он все равно сидит в офисе, сидит за компьютером, за рабочим столом. И принципиальной разницы, где он сидит, нет никакой. Вот. Поэтому наша задача, как разработчиков, проектировщиков, подготовить проектную документацию
и проконтролировать реализацию проекта, чтобы все проектные решения были реализованы именно таким образом, каким заложено в проекте. Важно, чтобы подрядные организации имели опыт строительства в том регионе. Это действительно важно, поэтому это задача клиента найти профессиональную команду строителей, которые могут реализовать реальный адресный проект на месте. Но это уже немножко не наш бизнес. Мы не позиционируем себя как комплексная компания, которая строит, поставляет оборудование и так далее. Надо понимать, что мы все-таки инжиниринговая компания, и наша основная задача – подготовить проект и проконтролировать реализацию проекта. Это абсолютно спокойно можно сделать тем штатом специалистов, которые у нас на сегодняшний день есть. А расскажите немного о структуре вашего подразделения, как вы ее изменили в зависимости от того, какое количество проектов находится в работе? В прошлом году мы провели структурные изменения в нашей компании, и эти изменения настроены на то, чтобы мы больше уделяли внимание реализации адресных проектов. За последние годы я прослеживаю тенденцию, что мы больше стали заниматься адресными проектами, чем оптимизацией технологий. То есть если несколько лет назад мы действительно доказывали работоспособность, обосновывали безопасность, проектировали, строили тестовые участки, то на сегодняшний день мы большую часть времени, проектировщики, заняты проектированием адресных проектов. Сейчас у нас в моем подчинении работают 3 мощных управления проектных. Одно подразделение занято проектированием непосредственно транспортной эстакады. Это путевая структура, рельсы, необходимые элементы маневрирования, стрелки, тупиковые участки и так далее. Второе подразделение занято проектированием инфраструктуры транспортной, я имею в виду пассажирские станции, вокзалы, грузовые терминалы, сервисные центры, гаражи и все, что с этим связано. То есть необходимые все здания и сооружения. И третье подразделение проектирует инженерную инфраструктуру транспортных комплексов. Это энергообеспечение, это технологическая связь, это системы автоматизации, системы безопасности. То есть таким образом мы можем запроектировать все необходимое для реализации транспортного комплекса. И структура выстроена таким образом, чтобы при росте объемов проектирования, при росте заказов мы могли масштабировать наше подразделение и увеличить в 2-3 раза численность специалистов. На самом деле наша команда – это тот ресурс, который заменить ничем невозможно. Те специалисты, которые набираются опыта, работают уже многие 10 лет в нашей компании, именно это те люди, которые помогают реализовывать транспортный комплекс. Максим, с учетом такой широкой географии проектов, как учесть географические особенности, сейсмические особенности в разных странах? Сама технология и все элементы транспортного комплекса работают в широком диапазоне температур. Минус 50, плюс 50, абсолютно не страшно. Транспортное средство Юнимобиль, где холодно обогреватель, где жарко кондиционер, естественно, эти решения все абсолютно типовые. Что касается реальных условий в той местности, где проектируем и строим транспортный комплекс, конечно, все это изучается. Любой объект, неважно, даже в рамках этой одной страны, каждая территория уникальна. Перед проектированием изучаем геологию, гидрогеологию, исследуем климат. Так глубоко. Естественно, учитываем сейсмические условия, сейсмические нагрузки. Это все абсолютно рядовая инженерная задача, в этом абсолютно никакого страха нет. Видите, для обывателя это что-то из области фантастики, а для вас это то, с чем вы сталкиваетесь. Это обычная работа. По мнению некоторых наших партнеров, мы работаем очень долго. Когда они слышат срок 3 года на реализацию проекта, они хватаются за голову: да как так, с существующими технологиями 3 года? Да что там делать 3 года? Поясните, пожалуйста, почему проектирование – это не быстро? Знаете, у меня богатый опыт проектирования, и в первую очередь на сроки влияют задержки предоставления земельных участков, в переговорах с властями, в самом клиенте, который может в процессе проектирования поменять решение, передумать и попросить откорректировать проект. Основной массив времени тратится именно на это. В прогрессивных странах в Европе
годами реализуются проекты. Даже какие-нибудь пешеходные мостики через ущелье, я знаю, в Германии проект десятилетия реализовывался от момента начала проектирования, с момента принятия решения. Максим, вы тот человек, который может найти консенсус между желаниями заказчика и техническими возможностями компании. Можете несколько слов рассказать о том, как все хотелки заказчика переложить в чертеж? Естественно, бывают такие хотелки, на которые соглашаться не стоит. Можно реализовать все, что угодно, но вопрос денег. Только мы знаем, какие решения эффективны, какие решения экономически целесообразны. Вот. И мы просто обязаны подсказать клиенту, как сделать это правильно. Мы знаем. Это как стоматолог, к которому вы садитесь в кресло, вы можете сказать, только вот у меня болит вот здесь вот этот зуб. Дальше профессионал занимается своей работой. Вот. Наверняка вы не подсказываете ему, какое там лекарство заложить, под каким углом просверлить. Также и мы. Каждый проект мы оцениваем с точки зрения реализации, с точки зрения экономической эффективности и находим оптимальное решение. Бывают клиенты, которые говорят, а вот давайте мы соединим два небоскреба, у нас будет VIP-линия, у нас будет пассажирская линия для всех, и еще и грузовая линия снизу. 3 линии в одном. Технически, наверное, это можно реализовать, но будет ли это правильно со многих позиций? Наверное, нет. И мы пытаемся обосновать клиенту, что в данной ситуации, наверное, можно разделить пассажирские линии отдельно, грузовые линии отдельно, потому что экологическая составляющая, шум, вибрации и так далее от тяжелого грузового транспорта, наверное, не очень комфортно для жителей или для обитателей этих небоскребов. Максим, у вас очень богатый опыт проектирования, целых 8 лет. Какой самый интересный проект был у вас за историю работы в UST? Я думаю, что самый интересный проект тот, которым сейчас занимаешься. И вот как раз сейчас в Индии, над ущельем, широким и глубоким, возле водопада Гокак, это очень интересный проект. Во-первых, сама природа уникальна. Во-вторых, условия сложнейшие. И в-третьих, вот я уже представляю, как это будет выглядеть, как потенциально турист будет проезжать на нашем транспорте открытом. Вот это вот как раз мотивирует, чтобы как можно быстрее завершить проектирование. Когда ли вы выезжаете на местность для того, чтобы сделать расчеты? Любой проект, самый даже маленький, простой, обязательно выезжаем на местность. Я даже более того скажу, неоднократно. Практически на момент строительства те люди, которые проектируют, это становится их там чуть ли не второй дом. И там бывает очень часто. Спасибо, Максим. Я спросила все, что хотела. Теперь у нас блиц. В то время как некоторые страны развивают летающие такси, вы занимаетесь усовершенствованием монорельса. Некоторые считают это странным. Знаете, есть люди, которые хотят быть дельфинами. Пускай будут дельфинами. Такси пускай будет, пускай занимает свою долю, сотую долю процента на рынке. Как убедить пассажира сесть в транспорт, который повезет его на высоте 10 метров над уровнем земли? Некоторые боятся в колесо обозрения садиться. Ну, если боишься сам, то иди за смелым. Смелый вперед, а ты за ним. В мире есть города, где до сих пор не проложен асфальт. Тот же Непал. Не кажется ли вам, что в Непале это только мечты о струнном транспорте, которые никогда не сбудутся? Я вспоминал про грант в США. Вот надо искать такие нестандартные методы финансирования проектов. По-моему, уже с десяток лет Алматы планируют отказаться от дизельных автобусов на дорогах. Но этого почему-то не случилось. Город не может решиться даже на такой простой, как казалось бы, шаг. Как вам кажется, UST может быть реализовано в Алматы? Я думаю, смелости не хватает руководству. Смелее нужно быть и решаться на такие шаги. Когда весь мир говорит об инклюзии, вы предлагаете пассажирам подниматься по лестнице на станцию. Вам кажется это удобным? Мы лифты проектируем везде.